Всем привет, ребят! У нас в селе сейчас прошел дождь, поэтому мотоцикл весь грязный. Но это, в принципе, не беда, отмывается легко. Вот. Видео будет про флейты. Флейты — это такие штуки, находятся они вот здесь вот, отсюда до сюда, где-то в глушителе. Они вытаскиваются легко. Ну, я не знаю, что будет, какой звук. Мне самому интересно, поэтому хочу посмотреть. Чтобы достать эти флейты, нам понадобится всего лишь отвертка прямая. Вот. И плоскогубцы. Все. Больше ничего. Первое, что надо сделать, это открутить этот болт и этот болт. А потом просто взять плоскогубцы. Вот так вот. И вытащить их. My show. Ну все, ребят, это конец видео. Кому понравилось, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии, мне приятно их читать. Всем пока!
Звук.